Так, а что у нас на сегодня? Лайка, like, камон, уже студия, уже уже все працюет. Вот, а, сегодня у нас 8-ое сегодня мы а, разбираемся как завжди, у высоких технологиях, мы будем дивиться у майбутня, ну и спілкуваться, с фановым настроем. Тож, это М1 Стартап Шоу, Лайка, Мистер сани и сегодня я взагали народился той самой тамагочи. А, знают ли знаменитости, что такое SEO? Умная а... лампочка с поддержкой от Bluetooth. Голосовый калькулятор. И как заработать на платьишках подобрать себе именно то свое личное, мы будем говорить с нашим гостем Кристина Нгуен. Yes. Ну и також не забывайте про питание, которое будет озвучено на нашої нашей программы в рамках, в рамочках золотых викторины. И вы отвечаете на це утром получаете все подарунки и задоволены с счастьем даетесь далее М1. А мы с таким же счастьем и радостью будем продолжать сейчас вспоминать факты сегодняшнего дня. Yes. 1945 рік. Дивимося тоді и бачимо Що інженер зі штату Масачусетс Пері Спенсер запатентував а мікро, мікрохвильову пічку 1818 рік. А, О! а год, а первий англічані бою боксерські перчатки. Далі знову Великобританія. у 1967 році саме в Англії сталася подібна подія а саме вперше були а, знайдені трубки, які. А, Вы бы что а больше распознавали у людей не алкоголь, некий боди oh mm -hmm. А вот в 1985 году возник человек, который до сих пор нас радует своим творчеством, а также получил уже и Грейми за свои там сколько 28 лет. Бруно Марс, Happy Birthday to You. Слушай, ты, у тебя когда-нибудь были у всяких четверолапых друзи? Тамагочи, я знаю, о чем ты говоришь. Это именно что у меня думку. было. Я кажу в заголе про четверолапых, там кишечка, собачка, это а тамагочи. У нее только тамагочи было. Понимаешь, где том, что... у нее ведущая стартап шоу, правда? В основном, когда у человека нет свободного времени, он постоянно находится вне территории своего дома и квартиры, о, ему, приходится... ему приходится заводить виртуальных либо домовых или <laughs> какие-то. <laughs> каких-нибудь Imagine или, например, Написала мани, Тамагочи. Написала бы мне, был бы твоим справжним другом. А так, она завела себе Тамагочи, как большинство миллионов других детей. Так вот, если сказать про Тамагочи, то эту игрушку выгадала Акимаита, девчина из, из Японии, я так понимаю. Так, или Да, она из Японии. На самом деле, она сотрудница отдела маркетинга японского производителя игрушек. И она сама всю, всю свою жизнь хотела кого-то себе завести, но от того, что была слишком уж занята, Противала, она подумала, просвала, просвала. почему бы не придумать какой-нибудь киллер фичу и не сделать возможным брать с собой э, э, вот то самое зверье моё. И вот 23 ноября 1996 года. Кстати, Тамагочи в этом году э, справляет свое совершеннолетие, потому что ему уже исполнилось 15, 17 тамагочи. лет. Да, и на самом деле от слова японского тамага и яйцо э, придумался этот э, супергеройчик. Также нужно еще сказать, что все уже Девушка, которая придумала этого виртуального друга, получила издевательскую шнобельскую премию мира mm. по экономике за отвлечение миллионов человека часов на уход за виртуальным питомцем. И шкода, что она на этом не заработала. Но, сподеваемся, что, например, знаешь, у карток не пощастило, пощастило у кохання. И навпаки, то, что у девушки 100% все а мы... Далее. Мы будем смотреть, на самом деле повезет или не повезет нашим звездам угадать, что такое SEO. SEO? SEO. Это а, имя моего будущего мужа. Арбузы, арбузы, SEO, арбузы. Ну это на китайском, чао, наверное. Анализы. Семейные экономические отношения. SEO. SEO – это аббревиатура слов Search Engine Optimization, то есть поисковая оптимизация. Ну, я, насколько понимаю, это комплекс всяких разных мер, я сейчас читингом занимаюсь, для понятия позиции сайта в результате выдачи поисковых систем по определению запросам Все это же просто. Это просто раскрутить сайт, чтобы он был популярный. Все, запалися, пожалуйста. Карна звичка починати другу половину дня зі стартап-шоу та з низкафетри в одному. Просто зараз пропоную зробити ковток інформації про найсупоровіші хай-тек-новинки. Полетіло, отже, калькулятор з голосовими е, водами. Тепер можна, наприклад, не тільки там друкувати своїми долонями, або ж там пальцями погашно для того, щоб помножити 34 на 25 або щось подібне. Тепер можна просто сказати там: алло, скільки буде трижди 9, 27. і якраз тобі людським голосом буде все це відповідати. Приложение уже на данный момент существует. Это стоит 25 гривен. Поэтому школьники приобретаем, покупаем. На самом деле, я не знаю, для чего я это вам говорю. Что у нас можно это сделать? Забыто. А еще краще просто ты таблицы множения. Ну что, на что ты детей штукаешь? А, доброе. вот у нас далее Мэрил Стрип, ця богиня, ця а, дьяволица в одном тиле, и она буде а, будет рассказать про то, мы будем рассказать, чему она не закорешивала из кинг Саня будет любознательно а, рассказывать о том, что существует уже умная лампочка, которая подключается через Bluetooth. а я буду Bluetooth. вам с улыбкой говорить о том, что дальше у нас еще будет множество платьиц, и мы будем помогать каждой из вас стать более прекрасной, хотя бы на вечер, потому что у нас в гостях Кристина Ангуена, и она занимается Аренда в прекрасных платьях.